Всем привет, меня зовут Юрий Новгородский, и вы на канале Мир музыки. Педалька MXR Prime Distortion. Я сразу скажу, я никогда раньше в нее не играл, слышал про нее много, никогда не брал в руки, никогда не пробовал. Ну, во-первых, название Prime Distortion, оно довольно, с одной стороны, честное, с другой стороны, первобытное. Да? Первобытный, простой дисторшн. Тот эффект, который от электрогитары все ждут в первую очередь. Такая педаль, которая, в принципе, может ваши потребности в овердрайве и дисторшене исчерпать. Она меня поразила в первую очередь, и обратила на себя внимание в первую очередь тем, что очень хорошо реагирует на ручку громкости. Для начала покажу вам чистый звук. Да, он вполне себе нейтральный, простой. Чистый звук хорошего лампового аппарата. И в руках у меня, опять-таки, традиционный по дизайну инструмент с довольно предсказуемым и всем известным звучанием. И что мне понравилось в этой педали в первую очередь, это то, что просто с помощью одной только ручки громкости на вашем инструменте вы можете получить заметную градацию перегрузки без того, чтобы что-то крутить. Да? То есть вот у нас чистый звук. Вот я включаю педаль, громкость выходная чуть выше 12 стоит, да? То есть чуть выше уровня ровного. Тон посередине и дисторшн где-то на четверть. Вот что мы получаем, да, без каких-либо дополнительных действий. Вот полный звук. Я бы не сказал, что это, на мой вкус, дисторшн. Это скорее такой плотный овердрайв с хорошим острым краем, с таким, с зерном. Это, в общем, для некоторых инструментов очень-очень-очень помогает для артикуляции, для того, чтобы подчеркнуть вашу игру. Но это сейчас ручка громкости на 10, да, у меня стоит. Если я ее убираю, например, на 6, то я получаю еще более теплый, спокойный, но при этом читаемый звук. Да, он не мутнеет, он не становится рыхлым. То есть такая читаемость приятно удивляет, тем более, что, напомню вам, эта педаль позиционируется самим производителем как простой, доступный и универсальный дисторшн. То есть это не что-то такое сверхнавороченное. Да? Но вот уже, даже не поворачивали особо ручку самого перегруза, у нас уже есть рабочий и очень музыкальный инструмент, да, в виде этой педали. То есть мы можем использовать чистый звук гитары. Мы можем использовать вот этот вот звук с ручкой громкости посерединке, который чуть-чуть добавляет овердрайва и для некоторых аккомпанирующих партий просто идеально звучит. То есть такой хороший винтажный овердрайв, если, например, использовать его с бриджевым звукоснимателем, то такой звук вполне себе в духе вот классического рок-н-ролла, там AC/DC, я не знаю, Rolling Stones можно получить. Да, это я еще пока не добавлял ручку громкости, не то что дисторшн самой педали. Теперь посмотрим, что произойдет, если я в процессе игры громкость, там, сейчас она у меня на 6 где-то, подниму к десятке. Вот на этом уже этапе можно оценить качества, которые, на мой взгляд, в педали овердрайва самые главные. Первое – это динамика. Обратите внимание, я сейчас ничего не меняю на гитаре, ничего не меняю на педали.
насколько она хорошо реагирует на просто смену атаки. И второе – это читаемость. То есть вот я могу брать сложные аккорды с диссонирующими даже нотами, и они будут читаться, будут звучать... Будет звучать музыкально, нормально, собрано. Это очень приятно удивляет в педали дисторшена, и особенно в педали дисторшена, которая позиционируется как самая доступная в линейке. Теперь посмотрим, что у нас происходит, когда мы добавляем ручку громкости на гитаре. Да, вот. То есть появляется мощный такой, более мощный, более плотный низ, насыщение, появляется такая масса хорошая у звука. Опять-таки, очень для самых даже традиционных электрогитарных задач очень полезная штука. И это все пока только треть ручки дисторшн. Да? Посмотрим, что произойдет, если я подниму дисторшн до половины примерно, да, и у себя включу здесь на гитаре режим хамбакера в бридже. Для референса чистый звук. Итак. Мы без труда получаем певучий, плотный, классический дисторшн с приятной такой музыкальной серединой, с помощью которого вот можно играть абсолютно любую музыку в диапазоне от классического блюз-рока до всевозможных тяжелых стилей. Опять-таки здесь помогает хорошее присутствие плотных таких собранных низов, рассыпчатого зерна наверху, да, которое позволяет артикулировать сольные ноты лучше. Все так же замечательно работает трюк с ручкой громкости. То есть мы... Но это то, что касается, скажем так, территории от блюз-рока к классическому року, может быть, к панк-року. Я уверен, что эта педаль, кстати, здорово подойдет для рифов в духе, не знаю, Green Day или Rancid или что-нибудь такое. То есть... Мы не будем голословными и попробуем экстремальную противоположность того, с чего мы начали. Попробуем эту педаль с разогнанной злой гитарой и в положении, где ручка дисторшн будет приближена к максимуму. Итак, мы взяли гитару пострашнее, немножко убрали середины на нашем усилителе, как завещают мэтры тяжелой музыки. Вот наш чистый звук. Попробуем, что она может на этой территории.
По-моему, вполне убедительный такой хай-гейн. Кроме того, мне кажется, она замечательно себя продемонстрирует вот в такой музыке и как сольный дисторшн. Добавим немножко гейна, поднимем громкость и посмотрим, что получится. Быстро пробежались по возможностям педали Prime Distortion от MXR. И я могу сказать, что меня она очень приятно удивила. Это замечательный такой, на самом деле, дисторшн с заходом на территорию овердрайва. Очень разносторонний, очень универсальный, очень настраиваемый, да? Хорошо сочетается с самыми разными гитарами, годится и для традиционных, и для более экстремальных нужд. Зная то, насколько надежные, хорошо сделанные педали предлагает фирма MXR, в общем, это логичный выбор для тех, кто ищет дисторшн, который не подведет в любой ситуации. Спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на канал и не забывайте про колокольчик. Всем пока!